Всем привет! Короче, что мы расширяемся, у нас есть новый человек в команде. Это у нас Бадан, познакомимся. Он нам насуетил смарт. 99-й год, 06 турбинка. Дальше он расскажет по плюсикам, по минусикам у нас есть порожек и дверка. Я думаю, это все под замену. Плюсики, баданчик, сейчас расскажет. Все минусы, это все фигня. Тут перебрана подала, частина, новый робот. Авто в Швейцарии. Я третий властник. У нас 216 километров рідного пробега, Авто с баком 20 литров, полный бак. И взагали можно хоть водаться на А главное, у нас есть цена 99 год на 6 турбинка с полным баком до Одессы. Цена будет 2400 на дачу с маленьким торгом, с маленьким. Таких цен вы не найдете. Всем пока! Короче, это у нас Мерседес, и это есть небольшой джипик. А ну покажи, что у нас тут можно сделать. Я к Лэнклюзе. Не, не в каждом кроссовере такое есть. Раз. Здесь можно? Конечно. Блять, ну какой можно у нас? Задавай, блядь. Здесь можно? Нет. Че? Ну что ты жирный? Ну я сяду, короче. Я смотрю, тут тросик, так на диет, сяду. Держится. Все, огонь. Меня дальше. Россия толсто жопу, я, наверное, сюди не влезу. Правильно, Бонар? А Ну покажи, як можна. Все легко сюди влазять люди, навіть з моїм ростом, 193 см. Дивіться, мені зручно, зручно, до руля достаю, До доверху ще багато. Панораму, будь ласка, зацініть. Це взагалі класно. У